14 день моего челленджа, и сегодня я покажу, как выглядит игра на диджериду без циркулярного дыхания. Вот. Мы с Ариной участвуем в 60-секундном диджеридом челлендж. Вот. У нас импровизированный барабан из бутылки. И из коробки тоже у нас тоже такой ударный инструмент. И диджериду из сантехнической трубы. Начали? Да. Давай. Все.